Всем здравствуйте, с вами Алексей. Сегодня, значит, у нас Toyota Sprinter. Что с ней, значит, появился стук в передней правой колесе. Значит, стук, как у тебя, Сань, стук на ходу получается, стучит? Стук на ходу. Вот сейчас я выставлю еще один стук, чтобы вы знали, почему и от чего этот стук. Сань, возьми вот так камеру, чтобы я видал. Сейчас я вам покажу, как колесо болтается. Вот, видите, как болтается колесо. И сейчас я сниму колесо и покажу причины, почему вот это вот происходит. Ну все, смотрите дальше. Сняли, значит, колесо. Вот опять вам показываю. Без снятого колеса вот такой вот люфт стоит. Люфт этот может быть в рулевом наконечнике, либо в рулевой тяге. По-другому рулевой ус называется. Даже так у нас все стучит. Сейчас мы собьем наконечник и уже тут более подробно посмотрим, в чем причина. Так, вот сбили наконечник, как мы видим. Наконечник у нас в более-менее нормальном состоянии. Маленько слабый, но люфта нету. А вот состояние рулевой тяги желает лучше. Вот сейчас я буду вперед-назад болтать тягу и посмотрите, что будет происходить. Вот такой вот люфт появляется и характерный стук. Вот так вот. Так, ну сейчас, значит, будем снимать рулевую тягу, эту ус. И покажу, как я это дело делаю, как снимаю. Будем это все дело менять. Заодно будете знать, откуда еще в ходовой у нас появляется стук и болтанина колеса. Для снятия, значит, сейчас я буду снимать пыльник. И потом применю специнструмент. И покажу, как это все будет дело выглядеть. Так, вот снял я, значит, пыльник. Пыльник снимается, тут просто вот хомутик здесь расположен. И здесь вот такой вот хомутик сделан под отвертку. Вот, как мы видим, сам внутри рулевой ус находится. Он закручивается резьбовым соединением в рулевую рейку. Плюс там, где ус, там находится шайба, которая кернится, чтобы ус во время движения не открутился. Эту шайбу надо раскернивать. И потом уже будем откручивать ус. Также и когда новую ставишь, новую шайбу и закернивать. Значит, ключ я применяю для откручивания уса. Сейчас я вам покажу. Самодельный ключ. Сложного ничего нету. Вот такая вот труба с такой приваренной ручкой. И на конце трубы вот такой вот обточенный ключ у нас идет. По-моему, он на 30 у нас идет. Вот такой обточенный ключ. Просто приварено. И все это дело сейчас я вам покажу, как буду я откручивать. Значит, как вставляем ключ вот сюда вот. Так, сейчас прицелимся. Вот, тут специальное есть место. Вставляем этот ключик и небольшим нехитрым движением проворачиваем. Ну, кстати. Так, значит, все открутили. Вот она сама тяга в сборе. Вот так это выглядит на месте все. Ну и сейчас я вам продемонстрирую, как это все, вот, как мы видим, вот так вот это все дело болтается. И вот поэтому получился люфт колеса. Вот сейчас вот так руками можно его еще и не понять. Видите, руками есть, ну, немножко, а колесо очень, тут даже миллиметра нету, но стук стоит. Вот она, как я вам говорил, вот она, вот эта шайба, которая вот она кернится, ставится. Вот ее раскернили и все открутили прекрасно. Ну и, соответственно, все это дело также сейчас будем новое собирать. Наконечник, потом будем собирать ус, все это ставить на место. И все. Всем удачи, всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте колокольчики. Вот такие еще сюрпризы может преподнести ходовая часть. Наконечник, как мы видим, в прекрасном состоянии. А вот усу пришел хана. Все, теперь вы знаете, из-за чего еще может болтанина колеса быть.
Всем пока. Так, ну вот такое вот дополнение делаю. Вот он, новый уст, значит. Как мы видим, все он в смазочке. Уст фирмы 3 пятерки. Вот она, эта шайба, которая туда встает. Вот эту шайбу надо обязательно ставить. Потом, когда вы это все дело закрутили, вот специальные места есть, и тут шайбочка подгинается. На месте, конечно, приходится очень сильно мучиться, чтобы подогнуть эту шайбу. Ну ничего. Значит, сейчас мы покажу маленечко. Вот так вот вставляем уст, туда направляем сразу. И его вот так накручиваем. Вот как мы видим, уст прекрасно накрутился. Теперь мы вот эту шайбу, там специальные потайчики, в эти потайчики вставляем. Все, в потайчики вставили и начинаем прокручивать. Аккуратно прокрутили. Все. Так, главное проверять, чтобы шайба не вылетела с потайчиков, иначе ушки эти загнутся и толку работы от этой шайбы не будет никакой. Всегда проверяем после каждого. Вот все, докрутили до упора. И сейчас будем затягивать. Вот видите, как уст стоит. Даже и прикрутив сюда наконечник, он будет стоять. Это правильное его положение, это уса. Видите, все вращается. Так, Саша, я тебе сейчас возьми камеру. Сейчас я затяну. Покажу, что как она опять же затягивается. Сильно усилия прилегать не надо во время затяжки. Также вот одевается вот этот спец-чудо ключик. Главное попасть. Все, попали. Вот подтянули, значит. Так, еще, значит. Опять подзатягиваем. Маловато, да? Так. Все, вот он пошел на затяжку. И вот так вот небольшим усилием, так у нас мешается низ. Ключик так вот переставляем этот в другое положение. И вот так вот все это дело примерно все подзатянули. Все. Вот так вот это все выглядит. Ну, надеюсь, было все видать. Главное, что всем понятно. Ну все. До свидания.